Что, сильно храпел, да? Храпело — это какое-то другое слово, Сережа. Ты издавал такой звук, как будто бы товарняк с металлической посудой мимо нашей спальни проезжает. Как будто бы лавина на духовой оркестр упала. Как будто бы медведь рычит и срет одновременно, Сережа. Я понял. В микрофон, Сережа. Я понял. Сереж, я высыпалась только когда ты спал в гостиной. А я у матери влюблено, Сережа.